Здравствуйте всем! Добро пожаловать на канал Магия Песка. Старинные турецкие гаремные гадания на песке для вас. Дорогие зрители, гости канала, не забывайте подписываться, нажимайте на колокольчик и получайте уведомления о новых видео. Огромное спасибо заранее за ваши лайки, за ваши хорошие добрые комментарии, за ваши донаты. Земной вам поклон. Тема сегодняшней цыпочки звучит так. Главные события месяца, какие перемены и возможности принесет вам октябрь. Пожалуйста, посмотрите на песочек, подумайте о своих планах, мечтах, надеждах, загадайте, какие же главные события и перемены, возможности принесет мне октябрь. Надеюсь, вы настроились. Я убираю Назар. Прошу высшие силы дать мне возможность ответить на все ваши вопросы и послать для вас самую важную, самую нужную и самую полезную информацию. Так, давайте же посмотрим, что нам расскажет песок. Так, ну, мои дорогие, я картину увидела, мне очень нравится. Давайте я буду вам пояснять. Пояснять я буду снизу вверх, чтобы ничего не пропустить, не упустить. Ну, а вы, мои дорогие, слушайте, принимайте. Во-первых, у вас здесь идет флаг. Вот, видите, флаг такой вышел. Очень интересный флаг. Над кем-то вы одержите победу. Причем такая капитуляция без вопросов, без каких-то даже попыток что-то оспорить. То есть ситуация, где вы абсолютно правы, и вы будете самым главным человеком в этой комьюнити, либо в этой ситуации, либо с этими людьми. То есть безоговорочная победа, ваша победа, и вот кто-то прям выбросит вот этот белый флаг, не будет больше с вами не спорить, не ссориться, не что-то оспаривать. И это очень важная и знаковая победа для вас и для вашей жизни. Почему? Потому что здесь есть человек с лисьим хвостом. Видите, какой-то очень хитрый человек, который действительно как-то вами управлял, манипулировал и как-то подгонял ситуацию под свои лекала. И вы с этим мирились, но вам уже реально поднадоело. Поэтому здесь будет очень конструктивный разговор, причем, скорее всего, вы еще и ультиматум поставите. И человек примет все, что вы ему сказали, потому что, видите, хвост идет дырявый. То есть, вот эта вся хитрость вскроется, подвох весь вскроется, и вы победите, причем давно уже пора это сделать, но вы пока были то ли не готовы, то ли человеку давали второй, 10-й, 100-й шанс. Здесь уже идет победа, здесь уже идет ваша правота. И вы знаете, очень хорошие изменения в ваших отношениях с этим человеком. Дальше. У вас есть вот такая трубка, и будьте аккуратны. Возможно, кто-то будет за вами подсматривать, подслушивать и пытаться как-то влиять на вас и на вашу жизнь. То есть идет любопытный, либо любопытное несколько, даже может быть людей вместе, они чем-то объединены, они о вас постоянно за вами, подсматривают, подслушивают. И могут даже разносить сплетни. То есть вот такие люди. Люди эти, кстати, не молодые. То есть либо это возрастная какая-то пара, либо это какие-то, не знаю, более взрослые какие-то ваши могут быть родственники, либо знакомые, коллеги, которые почему-то за вами будут подсматривать и пытаться прям сплетни, сплетни, о вас они кому-то что-то говорят, причем понятно, пририсовывают, приукрашивают. Вот такой момент здесь проходит. Так, идем дальше. Здесь интересная картинка того, что ребенок может быть взрослый, может быть поменьше. Как будто бы ребенок возвращается откуда, возвращается с какого-то места, и вы начинаете какой-то праздник устраивать, либо вы переживаете, чтобы ваш ребенок был накормлен, переодет, в сухую одежду, почему-то прям как будто бы ребенок мокрый идет, Какие-то очень много переживаний за детей. Причем дети тут и маленькие, и взрослые могут быть. Страх, переживания за детей, но не за конкретную ситуацию, а как будто бы за жизнь, чтобы ребенок был сыт, тепло одет, чтобы ноги не промокли. Не знаю, почему-то с водой тоже связано, промокание какое-то идет. Кстати, еще такой момент, что может быть какая-то вода, с водой какая-то ситуация идет. То ли воды нет, то ли воды наоборот как-то много. И она как будто бы
Вот это проблема, да, вот где вы живете, это проблема. Нет воды, либо наоборот воды как-то слишком много, и ну вот как местность, да, затонула, что ли, да, либо засохло все, либо затонуло. Я не могу понять, может быть, у одних людей будет много воды, а у других, наоборот, как-то мало. То есть какое-то с этим переживание может быть. И с этим же как бы связано переживание за детей. Так, дальше я вижу огонь, который согревает семью. Огонь, который теплится, да. Вот смотрите, вы переживаете за, может быть, обогрев какой-то. Может быть, вы переживаете за то, что там, не знаю, как там проблемы, может быть, с печками, с газом, что вот семья будет мерзнуть, либо как-то вот, как, не знаю, рано холода начнутся. Почему-то вот переживания за это. Вы не должны переживать. Опять же таки, да, все переживания почему-то с детьми идут. Все будет хорошо, у вас будет ваш огонь. Причем вам этот огонь доставит человек. Я не знаю, как это вам объяснить. То есть я вижу, что человек для вас доставляет огонь. У вас в доме хорошо, тепло и переживать не стоит. Дальше. 2 птицы, которые несут вам новость. Одну за семью, другую за работу. Почему за семью? Потому что здесь новость касается именно близких. А вторая птица, она несет в клюве вам денежку. То есть если вы долго искали работу, если вы не могли найти работу, то вам придет сообщение, что вас куда-то приглашают, зовут, принимают на работу. Берите это приглашение, потому что птица светлая, и она летит именно к вам. То есть это вам по судьбе идет шанс на то, чтобы устроиться на хорошую работу. Возможно, ситуация, что вам первоначально не понравится место, либо как-то условия вам не подойдут. Но это какой-то первоначальный взгляд. А если вы начнете работать, вы поймете, что вам очень крупно повезло. Дальше. Любимый человек чем-то вас порадует. Вот если вы в семье, в браке, в отношениях, то с этим человеком у вас идет какой-то вот прям единение, душа в душу, да, когда человек исполняет ваши мечты, ваши желания. Человек, я не знаю, там с вами ходит по магазинам, тратит на вас деньги, на семью. Человек старается, да, либо человек откуда-то вернулся, и вот у вас есть какое-то время, да, до новой поездки этого человека, и вы вместе как-то вот прям растворяетесь друг в друге, вы любите друг друга, и вот человек старается обеспечить вас, да, чтобы вы ни в чем не нуждались, чтобы все было хорошо у вас. То есть, кстати, может быть еще и переезд в новый дом, новое жилище тоже может быть. Прям такой какой-то спешный переезд. Я не могу понять, с чем он связан. Спешно, вот как-то спешно. Я не хочу тут каркать, но может быть так отыграется, что у кого-то могут быть катаклизмы, да, в том месте, где человек живет. Либо это какая-то засуха, да, вот как будто бы нет воды. Либо наоборот очень много воды, и вы из этого можете вот прям переехать с места на место и переживать, и даже пострадать немножко. Ну, в плане того, что вот переживания идут. Я не вижу тут конкретных каких-то потерь, но переживания эмоциональные я вижу. Не дай бог, конечно, пусть это все останется здесь, на этом песке, но тем не менее, да, я вас предупреждаю, что в принципе переживать не стоит, все будет хорошо, но да, какие-то катаклизмы, вот именно связанные вода. Есть вода, либо нет воды, не могу понять. Может, у кого-то так, у кого-то по-другому. Не переживайте, мои дорогие, Бог с вами, все будет хорошо. Дальше. Здесь у нас ситуация того, что кто-то будет вот прям менять направление деятельности, направление своего пути. У вас 2 лодки, но они в разные стороны смотрят. То есть как будто бы вы будете на ходу из одной лодки, да, переходить в другую. Возможно, даже вот как-то поменяйте работу, либо сферу деятельности вот в моменте, да, там, до сегодняшнего дня я пекла пирожки, да, а с завтрашнего момента, либо сегодняшнего вечера я уже начинаю там, не знаю, обеды на вынос делать, да, либо я там начинаю вязать свитера. То есть, понимаете, какой-то момент перемены. Но перемена это вам по судьбе, вы должны были это сделать, и вы как-то долго откладывали момент, а тут как будто бы так складываются обстоятельства, что вы просто уже никуда откладывать, да, вы вынуждены менять, и вы вынуждены что-то переделывать. Кстати, у кого-то здесь идет очень такая сложная дорога, вынужденная дорога, сложная. Сложность в том, что вы как будто бы боитесь каких-то бюрократических вопросов. Может быть, там билетов нету, да, либо наоборот, где-то что-то нужно долго ждать, либо какие-то документы нужны, бумаги нужны. Вот чего-то вы за это переживаете. Дорога это будет.
дороге этой быть, но момент переживаний, как бы, да, даже если я сейчас скажу, что все будет хорошо, вы все равно будете переживать. Вот как время сложное, да, время сложное. Мои дорогие, я вам вот что скажу. Тут переживать в этой дороге нужно не за документы, не за бумаги, а за вещи. Потому что вот есть какая-то маленькая сумка, либо маленький чемодан какой-то, да, небольшая. То есть это не большой чемодан, а вот что-то такое небольшое. Вот эта вещь, она может быть где-то забыта. Просто забыто. То есть где-то вы в каком-то моменте там, будете пересаживаться с транспорта на транспорт, либо там в такси ехать, да, вы можете забыть какую-то важную для вас сумку, вещь. Прям, мои дорогие, не знаю, поставьте там крестики себе на руке, сколько у вас сумок, и всегда проверяйте, сколько у меня там, например, полосочек, либо крестиков, считайте свои сумки. Потому что в момент именно забыть вы можете. Так, еще здесь у нас интересные личность, вот смотрите, очень хитрая, интересная личность, которая вот такая, видите, с рожками. Ну, чертенок какой-то, да, чертенок, который будоражил вас, все вокруг, да, человек, который мог вести себя как этот чертенок. Этот человек уходит, видите, он уходит из вашей жизни и уходит на время. Это не навсегда, этот человек, он вернется, потому что у него, ну, корни в том месте, где вы находитесь. Человек как будто бы на какое-то время дает вам послабление, то есть не будет вас раздражать, не будет там куролесить, да, и не будет чудить. Вам идет на этот месяц именно послабление, что вот не будет вас человек доставать. Кстати, на работе тоже может быть ситуация, там начальник самодур, да, начальник там в отпуск идет, либо там на месяц заболеет, да. То есть человек не мешает. Когда человек не мешает, я вижу, что вы можете очень много каких-то дел сделать и получить то, что раньше он как будто бы вам блокировал. Поэтому, мои дорогие, здесь постарайтесь по максимуму использовать этот момент и это время, пока этого человека нет. Так, дальше у вас тут гриб растет, такой интересный. То есть гриб начнет расти, и вы как будто бы вот ходите, и этот гриб поливаете. Будет у вас какая-то интересная задумка на какое-то дело, на какую-то возможность. И вы будете эту задумку вот прям смаковать. Вы будете прям хорошо продумывать, потому что прекрасный шанс идет на то, чтобы реализовать себя в каком-то деле, либо получить какую-то хорошую дополнительную прибыль. Вы не будете спешить, вы будете вот прям продумывать каждый свой шаг. Вы молодец в этом плане. Дальше. Я вижу, здесь у кого-то может случиться очень страстный роман. Страстная встреча, роман, страстные отношения. Вот такого, знаете, любовного толка, когда люди-любовники. Они не встречаются, они могут быть там не вместе, но они встречаются как-то тайно и украдкой. Потому что вот чаша любви, но она смотрит в одну сторону, а как бы человек смотрит совершенно в другую сторону. То есть люди себя не афишируют. Какие-то такие секретные, неафишируемые отношения, которые, вы знаете, как будто бы вы будете от всех скрывать, но при этом как бы люди будут знать о том, что у вас эти отношения есть. И вот это идет именно желание сохранить все в секрете, идет именно от вас. Ну, от девушки, да, от женщины. Мужчина-то не против, но женщина против. Мужчина желает всем рассказать, а женщина скрывает. Видите, вот женщина стоит и пытается скрыть вот эту чашу любви. Так, также момент, что может быть знакомство какое-то, но при этом там ваша девушка не будет вас знакомить с друзьями, либо наоборот не будет вам говорить о своей семье. У девушки какая-то в голове неуверенность, что ли, да, либо боязнь, что ее будут осуждать. Может быть, девушка не совсем свободная, либо не совсем разведенная, либо человек, с кем она встречается, да, не той национальности, может быть, не того вероисповедания, то есть какой-то испуг внутри происходит. Мои дорогие, эта ситуация буквально там нескольких недель, потом все перевернется. Когда вы узнаете, что люди рады за вас, за то, что у вас наконец-таки есть отношения, ну вот тогда будет ситуация, что вам захочется кричать об этом на весь мир. В отношениях, кстати, если в паре, в браке, то может быть ревность жены к мужу. То есть жена может подозревать мужа в каких-то изменах, каких-то, может быть, ну, походах там налево, направо. Мои милые, разберитесь, потому что там либо какие-то сплетни грязные зашли, либо вы действительно не замечаете, что ваш человек очень много работает и сильно устает. То есть ему не до любви и не до отношений. Может быть, там скандальчик будет, да, выяснение какая-то, вот прям приревнуете. Но эта ситуация, она обернется для вас плюсом, не минусом. То есть вы не разругаетесь, не разбежитесь, а наоборот,
ваш мужчина, например, почувствует, что он любим, что он классный, что он еще парень хоть куда, если жена так сильно его ревнует и за него переживает. То есть здесь у вас конец месяца, вообще вот у всех, все люди, вот кто смотрит, у вас очень жаркий конец месяца, здесь и страсть, и любовные признания, и какие-то невероятные знакомства, встречи. То есть голова будет весь месяц кружиться от любви, от любовной какой-то лихорадки. Замужем вы, не замужем, одинокий вы человек, вот прям как хотите, у вас вот любовная лихорадка идет. Причем весь месяц. То есть, казалось бы, да, у нас осень, но нет, у вас как будто бы это весна, прям разгар весны идет. Очень хорошее ощущение. Так, мои дорогие, еще я хочу дать вам совет, что скромность в вашем случае вас не украшает. И что скромность, наоборот, вас как будто бы от многого отрезает, да, и многого лишает. В этот месяц вам не стоит быть скромным человеком. Наоборот, постарайтесь себя проявлять и показывать, как говорится, во всей красе. Есть такая вот пословица, да, сам себя не похвалишь, никто тебя не похвалит. Вот прям помните ее постоянно, да, говорите себе, не бойтесь и не стесняйтесь говорить о том, что кто вы, что вы, да, и что вы можете, умеете делать. Это вам поможет добиться очень высокого результата и преодолеть какие-то барьеры и какие-то выйти из рамок, да. Так что, мои милые, месяц неплохой, он будет посвящен больше как будто бы любви, любовным отношениям, любовной тематике, но вы за себя должны понимать, что скромность и сдержанность — это не ваш конек, и вот в этом месяце нужно это блокировать. Нет, пусть лучше люди думают, что вы наглый человек, чем слишком скромный, и вы ничего не будете получать. Так, мои дорогие, на этом моя цыпочка закончена. Спасибо за внимание. Всем пока-пока.